Всем привет, с вами, как всегда, МПЕ. Сегодня я нахожусь в своей деревне номер 15. И я уже знаю, чем мы будем сегодня заниматься. Сейчас я расскажу. Давайте, вот у меня песик мой нашелся. Давайте выйдем, и я вам все расскажу. Видите, вон стоит недостроенный дом. Я устроился работать строителем в этой деревне жителей, и теперь мне надо этот дом весь достроить. В моей почте лежат все материалы для стройки. Сейчас мы заберем и пойдем уже строить. Дом высокий, придется забираться на большую высоту. На очень большую высоту. Вот, то есть уже лестница есть. По ней можно забраться. Так, давайте, знаете как? Вот сюда. И получается, оп. Давайте наверх. Зайдем вот сюда. Встанем. Так, это что у нас? Это нам не нужно. Давайте это уберем. Так, также мне дали железный вот такой топор, железную кирку. Так, давайте присядем. И продолжим строить. Потом будем ставить ступени в виде крыши. Ну, я думаю, когда закончу этот рабочий день, я продолжу видео, и там пойдем мы чем-нибудь займемся и так далее. Ну, пока я покажу, как я строю все. Давайте вот немного проделаем это. Работают. Так, то есть вот тут уже блоки идут, тут ступени, тогда тут тоже должны быть ступени. Так, хоп. Вот. Ага, надо... Тихо. Давайте, оп. Отлично. Давайте спустимся вот сюда. Так, оп, аккуратно. Сейчас давайте просто вот сюда вот ставим их. Давайте только присядем, чтобы не упасть. А то высоко. Я вот, кстати говоря, если вы смотрели прошлый ролик, мы искали, я со своим другом искал, в общем говоря, снимали рубрику «Прятки», новую рубрику, и он заметил какой-то корабль. Он зашел в сундук, но там, в общем, была карта сокровищ. Мы долго искали, но мы нашли маленькое вознаграждение. Посмотрите обязательно. Потом продолжение сниму. Ой-ой-ой. Так, пока что крыша у нас вроде так... Ай-яй. Вроде так нормально получается. Вот так вот идет она. Ладно, я продолжу снимать, когда закончу работу. Ой, что-то я задремал, ребят, уже ночь, я думаю, пора идти домой. Так, ну, работу я выполнил, конечно, не до конца, но... Потому что это, ну, там много еще, на самом деле, делать надо. Поэтому мы в следующий раз, завтра, может, пойдем, не знаю. Чё происходит? Тихо. Ну, такое скорее. Так, ребята, я все скинул, надо посмотреть. Черт, ребят, что горит? Нет, надо спасать дом. Собачка, стой, надо тебя посадить, чтобы ты не сгорела. Все, так, черт. Ребят, пожар. Тушись. Ай. Ё-моё, ребят, что делать? Пишите в комментах. Пожар, горю. Ух, горю, помогите. Жители, вызывайте пожарных. Да у нас нету пожарных. Из города будут ехать. Ой, черт, нет. Ребят, надо скорее пробраться к моему дому, вдруг он сгорит. Тихо. Ой, как там все пылает, ребят. Ай-яй-яй. Ой, блин, тут яма огромная, в подвал уже можно лезть. Так, тихо, давай туши это все, туши. Ай, все горит, ребят. Ладно, до подвала потом. Ё-моё,
ребят, ай, у нас даже с крышей... Ребят, что тут случилось? Тушим это все. Ой-ой-ой-ой, как же это все плохо, ребят. Все, ребят, нет? По-моему, все. Ох, ребят, что случилось-то такое? Нельзя было настройки заснуть чуток. Кошмар какой-то просто, я не знаю, как-то еще сказать. Фух, кошмар. Так. Я не знаю, что это было, ребят. Я не знаю, что это было. Ой, ребята, просто сплю на ходу, так заходим в дом. Ай, опять пожар, ё-моё, ребят, так, все. Я, наверное, буду вызывать пожарных, мне кажется, это бесполезно. Во, блин, все горит, вся крыша прогорела практически. Надо забраться на крышу. Тихо, давайте. Ох. Я еще замечал то, что у камина какая-то конструкция решетки очень плохая. Ай-яй-яй. Аж Майнкрафт зависает. Блин, как бы тут не упасть? Крыша может рухнуть на трубу. Оп, давайте. О. Там сейчас в данный момент пожар находится, ребят. Давайте все же его потушим, ребят. Где он? Все, что ли? Ну вот и все, ребят. Вот такая серия. Нет, ребят, не все, не все. Давайте потушим это, потушим. Давайте. Ай-яй-яй, я провалился в какую-то яму. Я в подвале. Ё-моё, вылезти бы. Так, все, ребят. Все, вроде пожара больше нет. Надо в камине все потушить. Так, каким-то вот образом... ладно, в принципе, там уже больше ничего не может загореться. Ладно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пока я поселюсь у друга жителя. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ну а я с вами прощаюсь. С вами был МПЕ.